Благодарение Иисусу Христу за эту милость, что мы есть на этом месте, и что мы живы и не исчезли. Слава Ему! Он печется о нас, Он заботится о нас, и Он носит нас, как знаете, дети, родители носят дитя Свое на руках. И это видно в нашей жизни. Мы не раз обращаемся на Свои жизненные пути, мы видим, что в нашей жизни очень часто случается так, что Казалось бы, мы не можем пройти этот жизненный путь. Очень трудно или тяжело бывает. Но в то же время мы видим, как Бог приходит в нашу жизнь, берет нас на свои руки, проносит нас путем, тем, которым мы должны пройти. И мы видим, что на нас была Божья защита и охрана. Слава Ему! И сегодня мы слышали прекрасные обетования, которые были даны Давиду, и который поет и говорит о том, что «живущий под тенью Всевышнего, под тенью Всемогущего покоится». Знаете, это есть не что иное, как обетование, которое Бог дает Давиду и говорит о том, что ему не приключится зла. И такому человеку, который живет вместе с Богом, который живет в Божьем доме, который, знаете, сердце которого принадлежит Господу, с таким человеком не происходит зла. А даже если случаются какие-то трудности, и неприятности в жизни такого человека, этот человек имеет твердое упование, и имя ему Господь. Слава нашему Богу! Человек, который имеет в своем сердце Господа и Спасителя Иисуса Христа, с таким человеком не происходит зла потому что Бог охраняет его. Он ангелам своим заповедает о нем. И они вокруг боящихся Бога ополчаются и охраняют их. Это милость Божия, которая явлена человеку. И знаете, сегодня уже слыша Слово Божие, которое мы в начале собрания нашего сегодня слышали, брат напоминал нам, я еще раз хотел бы сказать вскользь несколько слов, о которых говорилось сегодня о том, что торжественный въезд Иисуса Христа в Иерусалим, этот вход его в город, мы говорим о том, что он является торжественным. Для многих людей он был просто обычным. Просто человек въезжал в эти врата, сидя на осле, но для некоторых людей это был торжественный вход. Туда выходили навстречу ему люди, которые слышали о том, что он многие чудеса сотворил. Они резали ветви, ложили перед Ним, постилали одежды и говорили: Осана благословен, грядущий во имя Господне, слава Ему, брат и сестра, действительно, Он благословен. Его никто не заставлял это делать. Его никто не принуждал, никто ему не говорил, ты должен. Ты обязан? Нет. По великой своей милости и по великой любви Он совершает этот торжественный въезд, который символизирует и обозначает примирение народа со своим Богом. Мы знаем, что через некоторое время совершится именно это действие, когда Бог Иисус Христос будет пригвожденный ко Христу, будет висеть между небом и землей, в последний момент своей жизни скажет: совершилось и спустит дух. И Слово Божие нам говорит, что завеса в храме раздерется сверху донизу и откроется вход для народа Божьего в Царство Святых через Иисуса Христа. Слава Ему! И мы благодарны нашему Богу за эту милость, что мы находимся действительно на этом месте, и мы понимаем, что же произошло. Как много людей, находящихся или живущих в сегодняшнем мире, которых мы встречаем, на сегодня на своем жизненном пути даже не понимают, что произошло. Некоторые готовы, ну, знаете, становиться и делать определенные обряды, думать, что им поможет там определенные ветви, определенные действия. Ну просто поход в церковь. И они думают о том, что им поможет что-то и спасет их. И они как бы, знаете, драгоценность Бога, святого, всемогущего Иисуса Христа меняют на обряды. Они находят других людей, какие-то действия, и они не хотят признать превосходство Иисуса Христа над всем этим. Потому что Господь выше. Бог может дать для каждого человека несравненно больше, чем он даже себе думает. И Слово Божие через апостола Павла в послании к евреям с третьей главы нам говорит следующее. Итак, братья святые, участники в небесном звании, уразумейте посланника и первосвященника исповедания нашего Иисуса Христа, который верен поставившему его, как и Моисей, во всем доме его. Знаете, Слово Божие нам открывает и говорит, оно нас просто подвигает к тому, чтобы мы просто не, не просто послушали хорошую историю о том, что первосвященник явился, явился спаситель этого мира, который вошел торжественно в Иерусалим через определенные врата в определенное ему время. Но Слово Божие нам говорит, апостол Павел говорит, «Итак, братья, святые участники в небесном звании, уразумейте посланника». То есть это наше действие, которое мы должны сделать. Это то, что мы, нам необходимо совершить. Нам нужно понять этого посланника. Нам нужно понять Иисуса Христа, что Он сделал для нас. Это не просто, знаете, слепое действие, когда, ну да, был такой. Поэтому и пророк Исаия в некоторое время, он говорит, а мы думали, в нем, ну, в нем не было ни вида, ни величия. Мы думали, что он был убиваем из-за грехи, то есть он говорит, передает, что так будут. Будут люди, которые видели, ну, или знают о Иисусе Христе много. Ну да, совершал, да, пришел. Но знаешь ли ты, что Он умер за тебя? Уразумел ли ты это в своей жизни? Имеешь ли ты это в своей жизни? Знаешь ли ты об этом? Принял ли ты эту жертву? Уразумел ли ты это? И знаете, апостол Павел, предвидя такую ситуацию, он говорит, участникам в небесном звании. Он говорит это нам с вами. Это мы с вами, дорогие братья и сестры, участники, участники, которые наследуют эти небеса, землю обетованную, о которой когда-то Бог сказал народу израильскому. Мы читаем для себя, для примера, знаете, нам оставлено, что когда-то Бог, народ израильский находился в Египте, и Бог через Моисея привел туда Моисея и сказал им, я выведу вас в землю, в которая течет молоко и мед в землю обетованную, где вы будете иметь покой и где вы будете иметь общение с Богом. И люди шли для того, чтобы наследовать эту землю. Когда-то и нам, дорогой брат и сестра, в твоем сердце Господь проговорил и сказал, что я тебя веду в новую землю, я дам тебе новую жизнь, и я доведу тебя до той земли, которую ты сегодня ожидаешь. Слава Ему! Дорогой брат и сестра, в нашем сердце должна быть вера, потому что Он сказал, Он обещал, и Он исполнит, и Он сделает. В нашем сердце должна быть вера в Иисуса Христа, в то, что Он обязательно это совершит. И Слово Божие нам говорит, мы должны уразуметь этого посланника, уразуметь, что Он дает мир, уразуметь, что Он дает спасение, что Он дает прощение грехов, уразуметь нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа, как это важно. Как важно, чтобы наше Евангелие было не поверхностным, чтобы наша жизнь была и знание своего Спасителя не просто на словах или чтения каких-то апеллирований, каких-то терминов или богословских знаний, но чтобы это было глубоко в твоем и моем сердце. Я знаю Христа. Я знаю, в чем состоит Его драгоценность. Я знаю, в чем состоит его превосходство. И Слово Божие нам говорит, вот здесь именно в этой главе Бог нам Духом Святым через апостола Павла открывает, что Иисус Христос, Он превосходнее Моисея. И открывается, нам говорится, пример приводится Моисей, который в Доме Божьем сделал, мы знаем, он сделал скинию, все по образу и подобию Господнему, ни в чем не отступил. И Слово Божие говорит, он был верен Богу, и он там приносил жертвы. И он сделал все, как положено было. И он не отходил от скинии собрания. И там имел общение с Богом. И хотел постоянно пребывать с Ним. Но Слово Божие нам говорит о том, что Иисус превосходнее Моисея. Превосходнее. И Он в этом доме, как Сын, а дом Его – мы, братья и сестры, дом Господа мы, дорогой брат и сестра, это собрание, куда ты приходишь, это мы вместе с вами это тело Христово, и в нас обитает Господь, и Он в этом доме как Сын Божий, который наставляет нас на всякую истину. Слава Ему! И как важно, когда ты находишься в доме Божьем, находишься в собрании святых, слышишь Слово Божие, знаете, не ожесточиться сердцем и не отпасть, как это было с народом израильским. Вот миривы. Слово Божие нам об этом открывает. Ведь там же действительно было общение с Богом. Люди видели чудеса, люди видели действия Божие, люди ели хлеб ангельский, который был дарован им с небес. Они захотели мяса и Бог им давал. Они, ну, практически, они не были, ну, ни в чем э, нуждающимися. Слово Божье нам говорит о том, что у них обувь не, не изнашивалась. Ран не было, все Бог исцелял и вел их определенный промежуток времени, и вел их в землю обетованную. Но Слово Божие нам говорит, не все вошли. Почему? Оно также нам открывает. За неверие. Из-за неверия они не вошли, они в землю обетованную. Потому что пришел день, когда они услышали голос Божий и сказали, мы не пойдем говорить с Богом. Моисей, ты иди, ты приноси нам слово, мы будем все исполнять. Но когда Бог сказал о том, что вот земля, которую я обещал вам, они послали соглядатая туда, те пришли, начали рассказывать, и они увидели, что там сильные мужи сидят. Сильные люди там, не возьмем, не сможем. Начали роптать, не верить Богу, не доверять. И Слово Божие нам говорит, не вошли. Не вошли туда. Через 40 лет только потомки их не вошли. Почему? Потому что не поверили Богу. И знаете, когда мы, дорогие братья и сестры, находимся в собрании, когда мы его дом, когда к нам звучит Слово Божие и говорится о том, что мы наследники земли обетованной, наследники небес, Бог тебя туда ведет, верь. Не отвращайся от лица Божия. Когда Он тебе говорит, что проведет среди твоих испытаний, верь. Христос превосходнейший, драгоценнейший, Он знает твои нужды, Он поможет тебе в сегодняшний день, Он даст тебе силы туда войти, Он сильный Бог, слава Ему. Верь Иисусу Христу. И если ты сегодня, Слово Божие нам открывает о том, что люди, когда они вот шли по этой пустыне, они не верили Богу, не доверяли Ему. И Слово Божие нам говорит, почему не доверяли еще? Потому что не вошли в Его покой. Они потеряли тот мир, который Бог обещал им, ну, который должен был быть в их сердцах. А в их сердцах находился Египет, который невозможно было просто так вывести. И Слово Божие нам и сегодня открывает, что многие люди, ну, придут времена тяжкие. И многие люди будут просто расстраиваться, могут впадать, ну, падать просто, даже в беспамятстве от тех слухов о войне и многих вещей, потому что мир не имеют. Но Слово Божие говорит, войдите в покой мой, когда Иисус Христос пришел, Он сказал: придите ко мне, труждающиеся и обремененные, и я успокою вас. Брат и сестра, если ты еще не успокоился, не вошел в покой Божий. Если ты до сих пор переживаешь о многих вещах, происходящих на этой земле, послушай, Христос, Он совершенный Бог, Он может Тебя вести и дать тебе этот мир и покой, как Он входил в тот Иерусалим. В Небесный Иерусалим, когда Он ходил в Иерусалим, когда Он въезжал, именно принес покой, примирение для народа Израильского. Он это примирение и покой может дать тебе сегодня. Если ты до сих пор не имеешь этого покоя, не имеешь мира, примирись с Богом. Иди к Нему навстречу. Открывай свое сердце, Он может тебя вести в покой. И глава 4 к Евреям. 14 стишка говорит, «Итак, имея первосвященника великого, прошедшего небеса Иисуса, Сына Божия, будем твердо держаться исповедания нашего». Ибо мы имеем не такого первосвященника, который не может сострадать нам в немощах наших, но который, подобно нам, искушен во всем, кроме греха. Посему да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. Если ты сегодня, брат и сестра, нуждаешься в этой помощи, если ты нуждаешься в милости, ты ее давно не пережил или не переживал долгое время, ты ищешь этой милости, то ты еще не успокоился. Иди к Иисусу Христу. У тебя есть сегодня возможность просто прийти к Иисусу и сказать, Иисус, я хочу успокоиться под тенью Всевышнего, под кровом Всемогущего. Господь, дай мне этот мир, который Ты являл народу израильскому, когда они должны были примириться с Богом. Вот это вот въезд торжественный в Иерусалим. Господь, войди в мое сердце, как Ты входил в Иерусалим, кротким и смиренным, чтобы я обрел этот мир и покой. Брат и сестра, у нас есть сегодня прекрасное время. У нас есть просто замечательное время. Не ожесточи своего сердца, когда ты слышишь голос Божий, голос Духа Святого, который обращается к тебе. Не уподобляйся тем людям, которые были в пустыне и уходили от своего Бога и роптали на Него. Принимай с руки Божией благодать Его. Принимай свое сердце Иисуса Христа. Найди этот мир который не сходит выше, свыше от Отца Святого, который превыше всякого ума, который с помышления наши сберегает в послушании Христу. Брат и сестра, как это сегодня просто необходимо для нас. Мы многие вещи не делаем только потому, что суетимся, что не имеем этого покоя, который Бог может дать нам. Мы часто хотим найти этот покой сами. Мы ходим, делаем дела и думаем, совершим там дело, там дело, там дело, получим мир и тем самым спасемся. Или заработаем это спасение. На самом деле нет. Прими Иисуса, совершенного Бога, и Он даст тебе мир. Он даст тебе благодать, Он даст тебе спасение. Это превосходный Бог. Не размени его на ценности этого мира, на, это, на то, что сегодня предлагают там и новости, и новые видения, не, ну, различные вещи. Мы можем долго перечислять, но так действительно есть. Прими Иисуса Христа, и Он даст тебе мир. Брат и сестра, в этой молитве я хотел бы просто обратиться к Богу. Я не собираюсь говорить или вызывать кого-то сюда. Но я хочу сказать, Господь, я хочу иметь этот мир. Я хочу, чтобы мир Божий наполнил бы мое сердце. И если есть здесь люди, которые нуждаются сегодня в том, чтобы Бог наполнил твое сердце миром Божиим, чтобы он туда вошел, как он входил в Иерусалим, пусть на осле, но кротким и смиренным. Когда он придет в сердце, это такая благодать. Когда ты Просто твое сердце уверено в Боге. Знаете, много можно приводить примеров. У меня были разные ситуации. И последние, вот, ну, буквально на прошлой неделе, у меня были переживания, связанные с, ну, и с этим призывом. Я ехал там в определенное место в военкомат. Я знал, что ну, меня призывают, могут призвать, но в моем сердце просто был отзвук. Я позабочусь о Тебе. Я не ожесточал свое сердце, я старался и улыбался людям, и говорил им приятное, и благовествовал им о имени Божьем, и был уверен, что Бог меня убережет. Мне отдали все документы и сказали, спасибо, вы нам не нужны. Я, ну, благодарил Бога. Не успел приехать домой. Ну, у меня дети просто больные, там, до 40 температура, ничего не сбивает. Я тоже об этом переживал, но в сердце моем было слово. Я и спасу и твоих детей, ибо я сильный Бог. Я способен это делать. И знаете, мы молились вместе с женой, Бог даровал милость, и все дети, они, ну, постепенно, постепенно, эта температура спадала, спадала, но я в каждый раз, я все больше и больше понимаю, что от суеты ничего не изменится. Руками ты ничего не заработаешь и не сделаешь. Но если в твоей ситуации будет Бог, если в твоей ситуации будет Божий мир, Он тебя так наполнит и даст тебе радость, что ты будешь способен обращаться к Нему, и Он будет делать конечно, он не тот, который ну, только по вызову. Ему нужно перед ним преклоняться, его нужно любить, его нужно прославлять, за ним нужно следовать. Но как и важно обладать этим миром. Пусть Бог сегодня в твое и мое сердце войдет в этом собрании, если ты не имеешь мира. Пусть он как, тот, ну, как и в тот день, когда он входил в Иерусалим, пусть войдет к тебе. Пусть этот мир раз и навсегда придет в твою жизнь и милость Божия пусть наполнит твою жизнь, брат и сестра. Ему за все пусть будет слава во веки вечные. Аминь.